я благодарна Богу за все. За людей, за мир, на мир, за благодать, на благодать, за все то, что чужие люди. Все у нас будет хорошо. Но все будет хорошо. Ты доверяйся Богу, и это слава Господня. Аминь. Аминь. Здравствуйте, дорогая церковь. На третью годовщину полномасштабного вторжения. Бригада, в которой наш брат служит, и которую мы постоянно поддерживаем э, сборами, и дронами, и продуктами, и сетками. Всем, чем возможно, по нашей силе, вот такой вот замечательный, чудесный нам подарок сделали с подяками это логотип э, 58-й бригады, и конкретно. 15 мотопехотного батальона вот спасибо за вашу поддержку мы мы выражаем вашу благодарность потому что без вас ребята бы не ощущали бы этой теплоты этих объятий этих подарков финансов витаминов окопных свечей и много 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 других вещей Велике дякую, благодійна душа, за підтримку, за допомогу. З вами наш тил прикрит разом до перемоги. Слава Україні! Ну, зрозуміло, що завжди с... йде слава Богу, а потім вже Україні. Дякую за допомогу, дякуємо за допомогу. БФ, благодійна душа разом до перемоги. Дякую за допомогу, там позывный бур. А вот дякую ему за допомогу от разведки. Ну мы весь час, когда у нас сбор идет, мы целенаправленно на дрон собираем и собираем на DJI Mavic 3 Pro. Это такой проверенный экземпляр, который где-то полторы тысячи евро, чуть больше стоит. Мы уже я четвертый или пятый, я уже не помню. То есть мы собираем уже... Уже на пятый собираем, уже половину собрали. Так что движемся дальше. Спасибо за ваше участие в фонде. Вот как раз мы открыли сбор. Это было в МВЦ недавно. Наши постоянные партнеры выделили нам бесплатно место. Вот, чтобы мы могли осуществлять сборы, ну вот, собрали сколько смогли, по силам, как говорится, сейчас приблизительно 50% собрано. Стараемся, люди подключаются, что-то подходят, советуют, делятся своими впечатлениями о нашей проделанной работе, которую ну, они видят именно там. А это уже Ахмадет, мы не оставляем наших детей. И по возможности проводим такие ивенты с подарками, с нашими чудесными аниматорами. В общем, меняем реальность, отвлекаем от стресса. Вот. Ну, пишем листы за нашим. Так что всем большое спасибо еще раз. Разум до перемоги». Здравствуйте, дорогая церковь. Поклонялись и мне легло на сердце засвидетельствовать об одной ситуации. Вчера общались с одной сестрой и она спрашивает: а "Вот сколько ты молишься на языках?" Я говорю: "Ну, вот сейчас, вот в конкретное, в конкретный период времени, не часто по побуждению." Она как это ты можешь э, жить без Духа Святого? О, у меня так э, эти слова, как, э, ну, <laughs> они, э, как холодным душем. Вот так вот. А, вот. И э, э, я свидетельствовал на прошлом служении, что проходил долину смертной Пла плача. И есть место писания, что Проходя э, долину смертной тени, они открывают в ней источники, и дочь покрывает ее благословениями. А на самом деле, <coughs> молитва на языках – это не единственный способ исполняться Духом Святым. Есть также место Писания, где «Исполняйтесь Духом, назидая самих себя псалмами, словослоями, песнопениями духовными». Вот это… Там уже перечислено, что мы можем делать, чтобы... ну, сразу скажу, что основная забота христианина это назидаться духом Божьим, потому что когда он наполнен духом Божьего, он в Божьем присутствии и он способен быть христианином. Без духа Святого он не способен быть христианином. Вот. И другие еще, ну, источники. Я думаю, что сейчас многие в Украине проходят э, долину смертной тени с этой войной, с этими дронами, с этими переживаниями, с этими новостями. И э, дай Бог каждому из нас, каждому христианину, открыть эти источники. И основной, как для меня, основной источник, помимо э, чтения слова, чтения откровений, которые там когда-то открылись, — песнопений духовных. А помимо этого, мощнейший источник на зидание Духом Святым – это общение с Духом Святым. Когда в каждой ситуации ты внутренне задаешься вопросом, драгоценный, а вот какое твое мнение на эту ситуацию? И он открывает истину на данную ситуацию. И исполняя эту истину на данную ситуацию, ты мощнейшим образом исполняешься Духом Божьим. Аминь. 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 Очень хорошая Аминь. тема, которую наш брат вскрыл, так сказать. Когда-то я читала Смит Висборн, он постоянно был подключен к небу, как мы говорим, да? Он постоянно общался с Духом Святым. И он ехал в машине с водителем, и вдруг он говорит, останови машину, я уже 15 минут не общаюсь с Духом Святым. То есть вот это человек служения, это человек, который ходит с Духом Святым постоянно. И это мы должны так поступать. Мы должны так делать, если мы хотим двигаться в Боге, в Духе Святом и так дальше. Аминь.